Тому назад, еще до праздника Добешват, Господь народу обещал и землю Ханаана дал. Получил еврейский наш народ землю, где текут молоко и мед. Деревьев много в Израиле, наряд зеленый все надели. У нас на улице мороз, там зацветает абрикос. Мы ходим все в пальто и шапках, там саженцы несут в охап. Морозным днем так здорово мечтать, в Израиле ведь можно загорать. Цветы срывать, сады сажать, но почему бы нам не помечтать? В мечтах отправимся туда, где нету снега, нету льда, где миндаль зацветет и Тубишват вовсю идет. Очень радует меня и друзей моих ребят, что в Израиле есть праздник День деревьев Тубишват. Сахся медих тубисяк. Новый год бывает разный, у деревьев тоже праздник. К нам уже спешит весна, разукрасит мир она. Но пьете, чем появятся плоды, а спустятся прекрасные нежные цветы. Опять приходит Тубишват, как много-много лет назад. Мы по нему ведем отчет, какой пошел деревьям год. Оживает вся природа, пусть сегодня не погода. Ждет ячменное зерно, влаги прорастет оно. Прорастет заколосится поле вешням и пшеницы. Наступление весны ждут деревья, ждали мы. Что сказать про виноград, то, что вкусом он богат. И винограду каждый рад, то, что вкус, что, то, что из него делают сок в шаббат. Мы аики, хохотучки и сосучные подручки. Так, Тимофей. Их очень любят школьники, рабочие и дворники. Дошкольники и химики никто не любит финики. Славится на целый мир самый древний фрукт-инжир. Он на колбочку похож, сладким вкусом он хорош. Человек на дерево похож, и плодами он хорош. Плод духа, любовь, радость, мир, долготерпение, благость, вера, воздержание. Как деревья дружно подрастаем, все мы вместе Бога прославляем.